Всем привет, ребята! Вы снова попали на мой канал, и это еще одно видео кукинг. И сегодня я буду готовить печенье с шоколадными такими кусочками. Так что давайте начинать, приступим к готовке. Параллельно с готовкой я буду смотреть Ривердейл. Я на 20 серии 3-го сезона, кому интересно. И, кстати, я оставлю рецепт в описании, так что смотрите, читайте, если захотите приготовить, то все пропорции, все будет там. А мы можем начать. Первым делом нам нужно подготовить шоколад. У меня это Аленка, у меня она такая маленькая, сейчас я ее нарежу мелкими кусочками и после вам все покажу. Я уже нарезала шоколад, даже чуть-чуть его поела. Теперь у нас идет сливочное масло, мы должны его растопить в микроволновке, после же чего взять и залить в какую-то емкость. Сейчас мы будем раскалывать яйцо и добавлять его в масло. Я уже, кстати, все сделала. У меня еще не выключалась микроволновка. Я ее выключила. Все хорошо, все нормально. Аккуратненько разбиваем. Мы не Арина, поэтому мы не будем разбивать об голову. Мне страшно так делать. Вот так. Ой, все, я у мамы шеф-повар. Выкидываем. И смотрим дальше, что у нас идет по рецепту. Дальше нам нужно высыпать немножечко сахара, чтобы печеньки были сладкие и вкусненькие. Ой, по-моему, я переборщила. Ну ладно, я люблю сладкое печенье. В принципе, я люблю все, что связано со сладким. Потому что я сладкоежка. Далее мы добавляем муку и разрыхлитель. Разрыхлитель нужно добавить 0,5 чайной ложки, а муку 10-12 столовые ложки. В общем, мои хорошие ребятки, я уже поставила партию. В общем, ребятки, я уже поставила первую партию в микроволновку. Я слепила вторую партию. Они пока у меня лежат на столе, потому что тарелка там, но стол у меня чистый. Все прекрасно чисто. И вот знаете, есть одна проблемка. Я положила эти печенья просто на тарелку без пергамента. Я надеюсь, что получится нормально и с пергаментом, и без пергамента. Нормально. Просто у меня не было пергамента, к сожалению. Это все дело должно стоять примерно в микроволновке 4-3 минуты, но у меня первая и вторая партия будет стоять 4 минуты, чтобы все хорошо запеклось, пропеклось и все было хорошо. Давайте посмотрим, что у нас там получается. Ой, какие они хорошенькие! Я первый раз готовлю печенье, надеюсь, у меня все получится. Девочки, я случайно уронила тарелку с печеньями. После того, как взяла ее без полотенца с микроволновки, она была горячая. Вот что из этого вышло. Сейчас буду все убирать. Хорошо, что вторая партия, у меня есть вторая партия. Наверное, первую я выкину из-за того, что она уже побывала на полу, поэтому ее нельзя будет есть. Но вторая партия, она сейчас там стоит и жарится. Я уже испекла печеньки, вот такие вот они у меня получились. Сейчас давайте их попробуем. Мне нравится. Я думала, получится хуже. В принципе, хорошие печеньки
Всем советую, готовьте. В описании смотрите рецепт. Ну и на этом все. Ну а на этом наше видео подходит к концу. Нажимай на красную кнопочку там внизу, ставь лайкос и всем пока!